Дала на кран Сун Фунь Хэ. Средняя школа номер 9. Поехали. Чистотный диджей. Чистотный мюзик. Чистотный пипал. Давай, давай, веселей. Вот он. Ребята, вот он. Вот он зал моей мечты. такие невеселые. Ютуб не смотрит. Коль, ты что летом делал? Я дома с... Соберись, тряпка. <клес> ну, поговорку ты учил. Я дома сидел, поговорку учил. Интересно, какую? Коля, Коля, Николай, сиди дома, не гуляй. Ну, с том, что понятно. Валя, у тебя что? Вчера я познакомилась с парнем своей мечты. Мы про А наутро он исчез. Привет! Подлец! Ай! Кто ты? Как это кто я? Ты что не помнишь вчера я, ты, мороженое? А Анжела, здравствуй, солнышко! Какая я тебе Анжела? Я Валя, ты что забыл? Кто меня вчера бросил? Кто? Кто тебя вчера бросил? Мы Никита, Андрей, Акин. Конечно, Андрей, вот я ветреная, конечно. Все, дорогие друзья, Руслан вышел. Да давайте, Свиньи! Почему ты не спросил, что летом делал? Что ты летом делал? Ничего! Что, Свиньи, начинайте! И наша первая миниатюра – обыкновенный день рождения. Вот тебе плей! Спасибо. Вот тебе PSP. Спасибо. Вот тебе сотка, снюхай. <свят> Спасибо, батя. <свят> это, ребята, помогите мне. Мне брат сказал, купить ему какую-то лунную пчелу. Что это? Это лунтик? Да. И что он может? Здравствуйте, меня зовут Лунтик, а Привет, я Рузик. Алло! Куда Алло! Алло. Да, говорите ему! вежливые слова! Какие? Какие вежливые слова ты можешь знать, животное? Что ты, Максим, что ты можешь знать? Это что, здравствуйте? Вы должны сказать здравствуйте". Кто бы сомневался? О, Ой, ты два слова знаешь! Хочу, что она дебильная не буду ее брату своему дарить. Ша, иди сюда. Ну что опять? Слушай, мне вообще тут не нравится, а не хочу тут играть. Знаешь, сколько ехать сюда от моего дома? Ты что, дурак, какой ехать? Посмотри, какой прекрасный зал. Какой прекрасный зал. Уважаемые члены жюри, хотелось бы... А где? Где жюри? Ну вот сидит. Вы бы их еще в заперли. <плодисменты> Уважаемые члены жюри, вы загнаны в угол. Так, Русь, успокойся. Ну, пофиг на зал, зато здесь есть огромный банкетный зал. Банкетный зал? Я люблю вас, жители андеграунда. Два дорогие мои, целую вас всех нежно. Сергей Владимирович, вот, ну, спасибо. Вот вы, ну, замечательный человек. Все, я остаюсь в андеграунде. А вы так хотите, я не знаю, если не нравится, можете ехать. Они вообще привередливые у нас. Дорогие друзья, мы выступаем на сцене андеграунда в первый раз. Как говорится, новоселье, а новоселье принято отмечать, как хорошо, что есть огромный банкетный зал. Еще раз спасибо.